Ребята, всем привет! Лодочный мотор Микацу Enduro 326 кубиков, 41 килограмм. Такой аппарат. Бак, комплектация ЧК, шланги, инструкция, официальная 5-летняя гарантия. Переходите в наш магазин Каданера, улица Шмидта, 9, город Симферополь. Всегда в наличии много лодочных моторов, различные от 3 до 20 и лодок ПВХ с НДНД и с паёлами. Приходите, будем с вами дружить.